В Энергодаре приступили к капитальному ремонту 106 лифтов. Об этом стало известно на совещании у мэра Энергодара Павла Музыки, которое состоялось 11 марта при участии специалистов управления капитальной собственности и специализированной лифтовой компании. В городе на протяжении нескольких месяцев стоит больше 100 лифтов. Это серьезная проблема для наших жителей, серьезный резонанс. Поэтому сейчас, насколько я понимаю, мы приступаем к капитальному ремонту этих 106 лифтов. И первое, то есть если от заказчика управления коммунальной собственности Игорь Викторович, жители не понимают, почему так долго мы не приступали к ремонту лифтов. Почему происходила оттяжка и запускали? Это не совсем оттяжка. Дело в том, что для того, чтобы выполнить правильно ремонт лифтов, необходимо понимать объем работ, которые необходимо выполнять. Были сделаны экспертные заключения по лифтам после остановки. Это заняло какое-то время. Мы до конца года получили полностью все экспертные выставки по лифтам, где указано по каждому конкретному лифту, какие необходимо устранить неполадки для того, чтобы лифт мог продолжать работать безопасно. Потому как на большинстве лифтов были изношены канаты, были изношены устройства безопасности, и эксплуатация данных лифтов в том состоянии, в котором они были, была небезопасна. На данный момент уже заключены договора по капитальному ремонту 16 лифтов. В отношении остальных лифтов необходима финансовая корректировка, которая будет проведена на ближайшей сессии 20 марта. После того, когда были сделаны выставки экспертизы, были заказаны проекты, это уже в этом году были заказаны проекты по капитальному ремонту данных лифтов. Сейчас у нас в конце февраля мы получили уже проект, там были ошибки, там в некоторых проектах пришлось дорабатывать их, и на данный момент у нас заключено уже 16 договоров на капитальный ремонт лифтов, и продолжается работа в этом же направлении. Сейчас будет сессия. На сессии необходимо будет принять дополнительные решения, потому что некоторые лифты выходят за те рамки, которые были изначально определены. И после этого финансовые рамки. После этого мы будем, то есть перераспределение должно быть, потому что по некоторым лифтам было изначально у нас запланировано ориентировочно 52-53 тысячи. По некоторым лифтам есть порядка 60 тысяч, по некоторым есть 13 тысяч. То есть все это балансируется, но мы не могли тогда сразу сказать, какое количество будет, пока не будет нормальных проектов. Сейчас проекты есть, сейчас мы как раз этим и занимаемся. Остановка сразу такого большого количества лифтов, по словам специалистов УКСа, не позволила сделать данную процедуру быстрее. Другими словами, жители должны понимать, у нас были варианты быстрее. То есть это та процедура, которую мы были вынуждены пройти после остановки экспертных лифтов. Правильно? Это процедура, которую мы обязаны были пройти пошагово после остановки данных лифтов. То, что остановилось сразу такое количество лифтов, это, конечно, наложило свои отпечатки. Если бы это было, допустим, останавливать по 10-15 лифтов, это было бы не так накладно. Не так бы это было по времени, это могло бы быть быстрее. В городе уже работают эксперты диагностического центра, которые должны проверить технику безопасности уже отремонтированных лифтов. Эксперт, уполномоченный диагностической организацией, подтвердил, что лифты – это объект повышенной опасности, поэтому эксплуатировать их в таком состоянии – это неоправданный риск и угроза жизни людей. Уже не первый год являюсь представителем в нашем регионе уполномоченной организации «Диагностика Центр». И на моей практике еще не было ни одного случая, когда подобные действия были бы кем-то оправданы. Это вообще-то очень опасно. Это объект повышенной опасности,
Есть нормативный документ, есть регламент, по которому эксперт совершал это экспертное обследование. Он не может отойти ни вправо, ни влево. Если изношены внешние витки троса, этот лифт не имеет права эксплуатации. И так далее, и так далее. Это все по пунктам расписано, это как в уставе в армии. Поэтому и то, что я увидел в этих экспертных, мне кажется, абсолютно правильно. Я бы на себя не взял такой смелости разрешить эксплуатацию лифтов с такими повреждениями. Просто бытовало мнение у жителей, что ничего там страшного, можно запускать лифты. Вот ездили они до этого момента, могли бы поездить еще чуть-чуть дальше. Могли бы поездить, до чего бы доездили? До чего бы доездили, чтобы, не дай бог, что-нибудь случилось. Может быть, лифт в таком плачевном состоянии может дальше эксплуатироваться. Но никто не гарантирует жизни того человека, который будет ехать в этом лифте. И он сам даже не будет знать, что он подвергается этой опасности. За него уже приняли это решение, постановили этот лифт для ремонта. Но нужно набраться немножко терпения, мне кажется, просто и довериться экспертам. Есть и хорошая новость. 4 лифта уже отремонтированы и будут запущены в течение нескольких дней. 4 лифта уже, согласно экспертным заключениям, договору нашему, они уже все неполадки устранены. Сейчас они занимаются вопросом, это наладки и пытаются запустить их в работу. После чего мы будем постепенно, чтобы не собирать большую кучу, постепенно сдавать лифты в эксплуатации и принимать будет на себя ответственность, соответственно, дальше на обслуживание лифтов, обслуживание организации. И будем мы постепенно запускать в работу. Я хочу, чтобы я и жители понимали, то есть сама процедура. Вы выполняете капитальный ремонт лифта. Дальше. Что дальше происходит? Дальше мы совместно с обслуживающей организацией принимаем эти лифты. То есть либо это ОСББ, МДЛ, там... Без разницы. С обслуживающей организацией, да, мы совместно сдаем лифт в эксплуатацию, то есть принимаем. Они принимают, мы сдаем, они принимают, проверяем. И... То есть эксперт должен подписать, да, как-то? Эксперт обязательно он делает осмотр, идет приемка лифта, проверяются все те запчасти, все агрегаты, которые были заменены. Соответственно, делается определенная запись в паспорте лифта, что действительно это сделано. Плюс еще будет технический надзор у нас, который будет проверять техническую исправность того, что и новое оборудование ли поставлено. Сейчас в работе сколько? 5 или 6 лифтов, да? Ну, они вот. В принципе, 2-3 дня эти лифты будут запущены в эксплуатацию. Они могут быть запущены в эксплуатацию только после осмотра экспертами и занесения определенной записи, определенной формы в паспорт этого лифта. Только после этого он может быть введен в эксплуатацию. Ну, там еще дается регламент, в котором указывается дата следующего технического осмотра, внеочередного, экспертного и так далее. Мэр Энергодара Павел Музыка подчеркнул, что затяжные процессы в ремонте лифтов – это вынужденная мера, так как этого требует регламент ремонтных работ. Как бы то ни было, в скором времени лифты в нашем городе должны заработать. Уважаемые жители, сегодня мною было проведено совещание с приглашением экспертов, подрядных организаций, управления коммунальной собственности по вопросу капитальных ремонтов лифтов нашего города. Да, ситуация затянулась, но, поверьте, она была вынужденная, потому что для того, чтобы подготовиться к капитальным ремонтам, необходимо было провести достаточно много работы. Это получение экспертиз, это подготовка проектов, это проверка проектов, устранение ошибок в проектах на капитальный ремонт лифтов. И со вчерашнего дня подрядная организация приступила к капитальным ремонтам лифтов. Первый дом, к которому приступили, это молодежная 83. Там 4 лифта. В этом доме уже подрядная организация приступила к их ремонту. После того, как подрядная организация проведет ремонт, дальше эксперт делает высновок о готовности лифта к эксплуатации и
Это либо управляющая компания, либо ОСББ запускает лифт в работу. Убедительная просьба ко всем жителям. Мы вывесим на сайтах городского совета, в Фейсбуке информацию по всем лифтам, которые остановлены. Обращаюсь к вам. Если в этом перечне лифтов есть ваш лифт, но он по каким-либо причинам, я уже не буду это уточнять, но он находится в работе, это угроза вашей жизни. Пожалуйста, сообщайте об этом. Мы будем выявлять эти ситуации, в частности, на Молодежной 83, один из лифтов, который остановлен экспертами, запущен кем-то неизвестным в эксплуатацию. Это угроза, прежде всего, ваших жизней. Мы не должны этого допустить. Нужно набраться терпения, в кратчайшие сроки мы сделаем все, чтобы запустить лифты все 106. Невзирая, это лифт ОСББ, это лифт управляющих компаний, но будут запущены все лифты. Просто работа требует определенных процедур. И мы обязательно закончим эту работу в полном объеме, как этого требуют эксперты. Галина Поленица, Николай Резник, НТВ, Орион.